Так, значит, здравствуйте. Зажег я очередной костер. И хочу попробовать другую зажигалку запихнуть в этот мини-костерчик. Посмотреть, что с ним будет. То есть сейчас зажигалка уже более крутая. Надеюсь, взрыв от нее тоже будет крутой. Это крикет. Костерчик горит, горит. Сейчас посмотрим, что будет, если засунуть в этот костерчик крикет. Да-да, мои юные фаны и фанатки, не удивляйтесь. Хопа. Ну, ну. Я надеюсь, долбанется все здесь. Вау. Ни хрена себе. Вот это уже покруче, чем дешманская зажигалка. Крикет, конечно, рулит. Ха-ха, вот это так долбануло. Прям как пукан Туманяна после того, как посмотрел он мое видео. Ладно, всем пока.